Неожиданно над водой появился черный полиэтиленовый пакет, который быстро нырнул под поверхность. В это мгновение Дуся, собака, весело резвящаяся на берегу, мгновенно поняла, что с этим пакетом что-то не так. Она бросилась в воду, стремительно плывя вслед за ним, словно что-то внутри ее собачьей натуры подсказывало, что в этом загадочном грузе таится нечто важное и, возможно, даже опасное. Багровые облака постепенно смещались вдали, а шум торопливых шагов раздавался сверху по мосту, откуда, вероятно, и появился этот странный предмет. От этого странного кувшинного пакета исходило нечто зловещее. Тем не менее, это было явно что-то большее, чем просто мусор. Все это началось с обрывка разговора, который я случайно подслушала в пригородном автобусе. Я отправлялась в деревню на утреннем рейсе к своей подруге и коллеге Маше, которая неоднократно приглашала меня в гости. Маша славилась своей добротой и открытостью, и я всегда восхищалась ее умением создавать уют и атмосферу. Однако вскоре я поняла, что ее стремление тянуть одеяло на себя иногда доходило до смешных крайностей. Но, тем не менее, мне было приятно видеть ее и, конечно, попробовать ее знаменитые пирожки, о которых она так много говорила. Вот и настал этот день, когда мне наконец удалось выбраться из повседневной рутины и провести время на свежем воздухе с хорошей компанией. Автобус, в который я села, оказался почти пустым. В нем было 3 мужчин, 5 женщин и 1 мама с 2 детьми, мальчиком и девочкой, которые мирно спали на сиденьях. Я устроилась у окна рядом с ними. Несомненно, это место подарило мне возможность немного подремать и восполнить недостающий сон, который так сильно мне был нужен. В середине салона, всего в паре рядов от меня, располагался мужчина, которому, вероятно, было лет 50. На нем была рыбацкая куртка, и он условно расчистил место для себя, расположив под сиденьем объемный рюкзак и собаку. Он специально выбрал сиденья друг напротив друга, чтобы разместить свои вещи и обеспечить удобство для самой внушительной компании. Я пыталась уснуть, но вскоре разговор 2 пассажиров привлек мое внимание. Мужчина рядом с рыбацкой курткой оживленно обсуждал с соседом, который явно собирался на рыбалку, какие-то последние уловы и родные места, которые когда-то давно были полны уловом. «Аркадич, опять на ржавый мост собираешься? Наверняка там рыбешка большая водится». Весело подначил его мужик в кепке, не замечая, что разговор переходит на другую волну. «Привет, Виталик. А ты, вижу, опять к мамке за пенсией». Не остался в долгу Аркадич. «Да ну тебя...» «На работу устроился я. Вот, еду вещи забрать». Пробурчал тот неловко, но с явной ноткой гордости, показывая всем, что не так-то просто от него отстать. Другие пассажиры, сидящие вокруг, еле сдерживали улыбки, получая удовольствие от их разговорчика. Позднее в автобус зашел еще один мужчина, по виду тоже рыбак, и, увидев своего знакомого, с улыбкой произнес: «О, Станислав Аркадьевич, опять на ржавый мост. Ты, походу, там рыба тебя ждет». Эти упоминания о ржавом мосте заинтересовали меня. Я, хоть и далека от рыбалки, почувствовала легкое любопытство. Что это за мост такой, куда все рыбаки объявились, чтобы поймать загадочную крупную рыбу? Мне сильно хотелось узнать больше, но разговор быстро утих, и я снова погрузилась в дремоту, надеясь покрепче отдохнуть перед встречей с Машей. После минут 30 спокойной езды, наконец, водитель объявил остановку. Я быстро схватила свою сумку и выбежала на свежее летнее утро, полное свежести и аромата живой природы. Следом за мной вышел и тот самый рыбак с собакой, который, кажется, уходил в сторону от трассы. На обочине уже ждала Маша, радостно улыбаясь. «Ну, наконец-то добралась! Пошли, отдохнешь у меня, чай попьем, я пирожков напекла, а потом ляжешь поспать». Она взяла меня под руку, при этом пыталась перехватить мою сумку, но я, гордясь своим возвышением, отказалась. Маша работала в нашей конторе 3-й год. Она была доброй, простой в общении и быстрой на помощь, поэтому к ней тянулись все. Но иногда ее стремление помочь доходило до крайностей, как, например, когда она однажды забежала в кафе, чтобы купить кофе для всего отдела. Весь наш отдел истосковался по горячему напитку, но никто не ожидал, что она придет с самой сплошной трудностью. То стаканчик треснет, то брызги на блузке. В итоге, после всего, ни одно из ее усилий не осталось без внимания. И тогда я одолжила ей свою кофту, что и стало началом нашей дружбы, основанной на взаимопомощи и понимании.
Дом Маши оказался настоящим произведением искусства. Он хоть и был не хоромами, но и не лачугой. Аккуратный, с 3 окнами, просторной верандой и добротным крыльцом. От него веяло уютом и спокойствием, словно от теплого домашнего одеяла. С расположением там даже не возникало вопросов, и я поняла, что провести время в таком месте будет настоящим удовольствием. Когда я села за стол в уютной кухне за чашкой ароматного чая, я вдруг вспомнила о разговоре, который подслушала в автобусе, и спросила у Маши про тот самый ржавый мост, о котором все обсуждали. Есть такой. Его еще над Лисянкой лет 10 назад поставили. Потом другой сделали, а старый не тронули. Так и стоит, весь в рыжей коррозии. Только доски кто-то подновляет время от времени, все еще крепкие. Люди по нему ходят. «А откуда ты про него знаешь?» — ответила она вроде бы с искренним удивлением. «В автобусе слышала. Мужики рыбака все про него расспрашивали. Говорили, что там рыба крупная ловится», — объяснила я, делая жесты, чтобы продемонстрировать свое искреннее любопытство. «Ты что, удочкой балуешься?» — удивленно посмотрела на меня Маша. «Да нет, просто стало любопытно», — призналась я, немного смущаясь и понимая, что про рыбалку я знаю всего ничего. «Ну, хочешь? Сходим, сама поглядишь», — предложила она, подмигивая. «Конечно, хочу», — сразу ответила я, и это придает разговору особый яркий оттенок. «Ну вот и отлично. Доспишь и в путь», — подытожила она с восхищением и энтузиазмом. После короткого дневного сна я вышла на веранду, и мягкий ветерок шевельнул мои волосы, заползая под футболку и ускользая вдаль. В огороде, окруженном аккуратно подстриженными грядками, копалась Маша, поднимая зеленую свеклу и собирая спелые помидоры. Заметив меня, она приостановилась, улыбнулась, замахала рукой и, подняв с грядки что-то, направилась ко мне. В ее руках оказалась миска, доверху наполненная сочной, яркой клубникой. «Проснулась? Тогда собирайся. Я пока ягоду ополосну, перекусим и пойдем к мосту». Она весело подмигнула, словно зная, что сегодня нам предстоит множество удивительных открытий. Когда мы дошли до моста, я сразу поняла, это и в самом деле старый, проржавевший мост. Но мое внимание привлекло вовсе не само сооружение. Под его балками сидел тот самый рыбак из автобуса с огромной рыбацкой курткой. А в воде весело резвилась его собака, будто ловила каждую волну и каждый шепот реки. «Дуська, вылезай, рыбу всю распугаешь!» С добродушной досадой бурчал он, наблюдая за тем, как его питомец весело скачет по воде. Собака, весело плескаясь, выпрыгивала на берег, встряхивалась, разбрызгивая капли воды, и снова ныряла, не обращая внимания на ворчание своего хозяина. «Дуся, ну что за поведение? Тебе бы дельфином родиться, честное слово», — продолжал он, расстраиваясь. «И хватит уже пакеты мне таскать, котят больше нет». Любопытство вновь взяло верх надо мной. Я, извинившись перед Машей, решила подойти ближе к рыбаку, чтобы узнать больше о его приключениях. «Здравствуйте. Простите, мы утром в одном автобусе ехали. Услышала про ржавый мост. Не знаю почему, но мне стало интересно. Вот и пришла взглянуть». Несколько смущенно объяснила я, надеясь, что это не покажется ему слишком навязчивым. «Тут правда ловится большая рыба? А вы рыбачите?» — с улыбкой уточнил мужчина. Его глаза сверкнули от интереса. «Нет». Просто заинтересовалась, развела я руками, и он, казалось, принял это с легкой иронией. Оказалось, что он был очень разговорчивым и приветливым. Станислав Аркадьевич предложил нам присесть рядом и пригласил Машу присоединиться, сказав, что все равно ловить сегодня не получится, Дуся опять котят ищет. Мы расположились на земле у воды, и он спросил, о чем бы я хотела узнать о его приключениях. «Про тех самых котят расскажите, которых ваша собака ищет». С искренним интересом попросила я, чувствуя, как ему приятно рассказывать свои истории. «А, Дуська. Сейчас поведаю». Охотно согласился рыбак, и его голос наполнился теплом и дружелюбием, как будто он возвратился к воспоминаниям о давних днях. 5 лет назад Станислав Аркадьевич, заядлый рыбак и грибник, завел себе щенка-лабрадора. Назвали ее по-родному Дульсиния, но в повседневной жизни она быстро стала просто Дуськой, что звучало как-то более мило и непринужденно. Думал, будет со мной по лесам бегать, помогать на рыбалке.
А оказалось, что она настоящая водолазка, пояснил он с улыбкой. С юности, как только воду увидит, сразу туда и прыгает. Пруды, реки, хоть ванна, ей все нипочем. Из-за ее любви к плаванию Станиславу пришлось сменить привычные рыболовные места, так как его дружок не упускал никакой возможности гонять рыбу. Мужики ругались и недовольные косились глазами, но ничего с этим сделать не могли. Я не могла удержаться от улыбки, ведь звучала вся эта история так забавно. «Я с ней договорился. 2 часа я ловлю, потом она купается», — уговорились. «А история с котятами — совсем иное дело», — продолжил он и усмехнулся, явно наслаждаясь моментом. В тот день, когда все и произошло, он пришел на разведку к Ржавому мосту. Рыба ловилась отлично, и Дуся дремала рядом с ним, а солнце светило, наполняя все вокруг теплом. Но вдруг кто-то бросил в воду черный пакет, и это стало началом его удивительной истории. Дуся сорвалась и поплыла следом, как будто была прирожденным детективом, оперативно реагирующим на все необъяснимые события. Я посмотрел через плечо. «А там с моста кто-то торопливо уходил», — продолжал Станислав. Шаги были такие быстрые, что я почти не разобрал, кто это. Когда я выбрался из-под моста и вернулся к себе, следы от незнакомца уже исчезли, а Дуся возвращалась ко мне с пакетом в зубах. Станислав, казалось, видел это все как наяву, и я с интересом слушала его захватывающую историю. «Я развязал», — начал он, погладив собаку, — «а там 2 котенка. Они подросли, может, по месяцу им было. Пакет был еще с воздухом. Не успел полностью затонуть, вот и живы остались. А Дуся их облизывать да вылизывать, как их бросить после такого?» Завершил он, и в его глазах я заметила нежность, с которой он вспоминал о своих необычных питомцах. «И где они сейчас?» — с интересом спросила я. «Да с нами. Мартын и Фрося», — произнес он гордо. «А Дуся с тех пор любой пакет проверяет. Даже если кто-то несет ее в дом, все равно ее подозрения включаются. Я только и надеюсь, что больше в них никто котят не засунет». Смеясь, подытожил он, и его лицо светилось добротой. Дуся, выпрыгнув на берег, обильно стряхнула с себя воду и весело залаяла, словно подтверждая каждое слово своего хозяина. Я была удивлена, насколько крепкая связь завязалась между рыбаком и его питомцем. В этот момент я поняла, что такие истории делают нас ближе и помогают пережить неоднозначные моменты в жизни. Какое-то время мы все сидели у воды в ожидании, смеясь и обсуждая мелкие происшествия. Время шло, и разговоры становились все более живыми. Мужчина рассказывал о своих рыбацких приключениях, о местах, где водятся самые большие и самые редкие виды рыб, а также о том, как его хорошая собака спасала его на протяжении всего этого времени. Я наслаждалась каждой минутой, ведь это была такая удивительная смена обстановки. Станислав показал нам несколько своих старых фотографий с рыбалки, на которых он гордо держит синие рыбы, и его глаза светились, когда он делился вдохновением. Маша тоже увлеклась его рассказами, и вскоре мы оба стали засыпать его вопросами. Однажды, когда он уже собирался уходить, он вдруг вспомнил, что у него осталась одна удочка, которую он решил сделать нам подарком. Он достал удочку из рюкзака, изящного и крепкого, и передал ее мне с доброй и гордой улыбкой. «Надеюсь, когда-нибудь ты решишь попробовать свои силы в рыбалке, и эта удочка будет с тобой, когда ты поймаешь свою первую рыбу», — произнес он, и я почувствовала, как гордость наполняет меня. Я, не веря своим глазам, приняла этот неожиданный подарок, слова его тронули меня до глубины души. Это было очень щедро с его стороны, и на миг зазвучала мысль о том, как хорошо, что в жизни встречаются такие добрые и отзывчивые люди. После короткого, но заряжающего общения мы попрощались с Станиславом, пообещав, что обязательно встретимся снова. Он снова поклонился, позвал свою собаку и направился прочь, оставив нам только приятные воспоминания. Пока мы возвращались домой, Маша и я в восторге обсуждали, как сильно мы были очарованы странной историей вместе с призрачным миром этих котят. Над важным моментом собрались наши мечты о том, что, может быть, одной из этих дней мы тоже выйдем на поиски приключений. Когда мы добрались до дома, я с радостью рассказала своим родным о днях, проведенных в деревне.
о нашем состоянии ожидания и том, как одна случайная встреча может привести к новым открытиям. Этот день стал началом новой традиции, где, может быть, мы сможем пригласить Станислава провести время в компании и вместе исследовать загадочный ржавый мост с его необычными историями о рыбалке и дружбе с Дусей. Когда я легла спать, с трепетом вспомнила о том, как на самом деле жизнь может удивить в самых обыденных обстоятельствах. И теперь я была готова к новому дню, полному ожиданий и потенциальных приключений.